Аминь, дорогие братья и сестры. Спасибо, пастор Евгений. Спасибо всем, возлюбленные. Я приветствую всех вас миром Господа нашего Иисуса Христа. É um prazer muito grande estar novamente com os amados, participando deste culto maravilhoso. Это огромная честь снова быть и участвовать в этом благословенном, удивительном собрании. O assunto de hoje é o nosso culto a Deus, um sacrifício vivo. Тема наша сегодня – это служение Богу, жертва живая. E eu convido os irmãos a lerem Romanos, capítulo 12, versos 1 e 2. Vou pedir que o pastor Vladimir leia para nós. Я приглашаю всех нас, братья и сестры, прочитать из Римлянам 12 главы, стих 1 и 2. Давайте вместе зачитаем Слово Господне. «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего. И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная». Amém. Meus irmãos, a carta aos Romanos é dividida em duas grandes partes. Дорогие братья и сестры, послание к римлянам, оно разделяется на две большие части. Do capítulo 1 ao 11, Paulo faz uma exposição das grandes doutrinas do Evangelho. С 1 по 11 главу открываются, описываются большие доктрины, важные доктрины Евангелия. A partir do capítulo 12, ele apresenta a prática dessas doutrinas. Начиная с 12 главы и дальше представляется практика этих доктрин. Paulo fala da condenação dos homens, fala da justificação pela fé e muitas outras doutrinas. Павел говорит о осуждении человека, о оправдании по вере и о многих других важных доктринах. E ele encerra o capítulo 11 com um cântico de adoração, um hino de louvor a Deus. И он завершает 11 главу таким гимном прославления Богу. E ele diz como conhecer aquele, né, o Deus Todo-Poderoso, de quem a sabedoria e o conhecimento são muito profundos. И он говорит, как можно познать того, чья мудрость, она как без дна, глубока, бездна богатства премудрости и ведения Господня. Os seus juízos e caminhos são insondáveis, inescrutáveis. Его судьбы, они непостижимы, и пути его неисследимы. Estão lá no versículo 33 até o 36 de Romanos, capítulo 11. Vale a pena os irmãos depois lerem. Это описывается в стихах с 33 по 36, 11 главы. Братья, позже дома стоит эти стихи прочитать. Já o capítulo 12 inicia com esses dois versículos maravilhosos que explicam a forma pela qual nós podemos ter a mente do Senhor Jesus. И уже глава 12 объясняет нам, каким образом мы можем иметь этот ум Христов. Paulo fala em 1 Coríntios 2:16, porque quem conheceu a mente do Senhor que possa instruí-lo, mas nós temos a mente de Cristo. Павел говорит в послании к Коринфянам 2:16, сказано, кто познал ум Христов, но мы имеем ум Христа. Então, o capítulo 12 começa com o Espírito Santo, né, através de
usando a vida do apóstolo Paulo, nos mostrando qual o caminho que nos fará conhecer essa vontade gloriosa de Deus. И 12 глава к римлянам, она показывает нам, каким способом мы можем познавать этот удивительный путь Господень. Então, em apenas 2 versículos, nós somos ensinados sobre o que é a verdadeira adoração, o verdadeiro culto que agrada a Deus. И в этих первых 2 стихах мы видим, какое служение, оно по-настоящему приятно, угодно Богу. E qual é a postura, a nossa postura de santidade diante desse mundo? Como podemos conhecer a Deus mais profundamente e a sua vontade? И каким образом мы, находясь в этом мире, можем лучше понимать волю Божью? Então, nós vamos observar desde o versículo 1 que diz: rogo-vos, pois, irmãos, e vou pedir que o pastor Volod leia novamente o versículo 1. И начиная с 1 стиха 12 главы, Павел говорит: «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего». Paulo começa com um pedido muito profundo, um desejo profundo. É como se fosse uma súplica, né? E, ao mesmo tempo, um encorajamento para que os irmãos apresentem os seus corpos num culto a Deus. И Павел начинает с такого как бы глубокого прошения, просьбы. И это в то же самое время является и ободрением для братьев и сестер. E Paulo fala de apresentar os corpos de uma maneira maravilhosa, um sacrifício vivo a Deus. И он просит, умоляет представить тела наши удивительным образом в жертву живую Богу. É muito interessante porque Paulo usa a linguagem dos cultos do Velho Testamento, né? Quando os animais eram oferecidos em sacrifício a Deus. Очень интересно то, что Павел, он использует язык Ветхого Завета, потому что в Ветхом Завете животные, они приносились в жертву Богу. E ele aplica essa figura, né, do sacrifício do Antigo Testamento numa figura de um culto vivo no Novo Testamento. И он берет и применяет этот образ жертвы Ветхого Завета к служению живому в Новом Завете. A outra expressão que ele usa é pelas misericórdias de Deus, pela compaixão de Deus. Eu não sei qual é a palavra russa para essa expressão de Paulo. É a mesma, Vlad? Mesmo. Мизерикордия. И еще одно выражение, которое он использует, он говорит: «Я умоляю вас милосердием Божьим». É muito interessante porque Paulo aqui se refere aos atos misericordiosos de Deus para conosco, aquilo que ele explicou do capítulo 1 até o capítulo 11. И это потрясающе, потому что Павел, он ссылается на все действия милости Божьей, которые Бог проявил к нам, которые описаны уже с 1 по 11 главы. Então, quais são esses atos misericordiosos de Deus? Каковы эти действия милосердия, милости Божьей? São muitos deles: a eleição soberana de Deus, a morte substitutiva de Jesus, a justificação pela fé. Их много. Это суверенное избрание Божье, это заместительная смерть Христа, это оправдание по вере. Nós não merecemos nada disso, por isso que Paulo usa essa palavra misericórdia. Nós não merecemos, mas Deus nos deu graciosamente. Мы не заслуживали ничего из этого, но поэтому Павел использует это выражение милосердием Божьим,
То есть Бог проявил нам свое милосердие, свою милость. E Paulo continua ainda fazendo essa semelhança, né? Ele fala: apresenteis os vossos corpos, né? É o mesmo conceito do Antigo Testamento. И Павел продолжает использовать эти сходства. Представьте тела ваши. Вот подобно, как было в Ветхом Завете. Essa palavra é muito interessante também, porque é a mesma palavra usada no Velho Testamento quando alguém trazia o seu sacrifício, né, o seu animal, para oferecer a Deus em sacrifício. И это выражение тоже интересное, потому что то же самое выражение использовалось, когда кто-то брал и приносил животное, чтобы предоставить его в жертву. E essa palavra significa o seguinte: ele dava o animal, né, na mão do sacerdote e ele não podia ter de volta, tomar de volta. É o mesmo que acontece conosco, né? Quando nós damos o nosso corpo como sacrifício, nós não podemos tomar de volta. И это означало, что когда человек, он брал это животное, и он отдавал его священнику для приношения в жертву, он не мог забрать его обратно. И то же самое, братья и сестры, с нами. Когда мы предоставляем себя Богу, мы не можем забрать себя обратно. A nossa vida agora pertence a Deus, está entregue definitivamente nas mãos do sumo sacerdote, que é o Senhor Jesus. Теперь Aleluia. наша жизнь, она принадлежит Ему. Она полностью предана, отдана в руки нашему первосвященнику Господу Иисусу. Аллилуйя, слава Ему. Aleluia. Quando a Bíblia se refere a corpo, meus irmãos, evidentemente ela está falando de um corpo vivo. И когда Библия говорит о теле, братья и сестры, то очевидно то, что Библия говорит о теле живом. Porque o conceito bíblico de corpo, quando Paulo fala sobre o corpo de Cristo, é um corpo vivo. Потому что библейское понятие тела, когда Павел учит и говорит о теле Иисуса, он говорит о теле живом. Então, o nosso corpo é vivo, ele é templo de habitação do Espírito Santo. Наши тела, они живые, они являются храмом живущего в нас Святого Духа. Então, na verdade, o apóstolo Paulo está nos exortando, pelo Espírito Santo, de nós entregarmos o nosso corpo como um culto vivo a Deus. А по-настоящему апостол Павел, он увещевал нас, чтобы мы предоставили наши тела в жертву живую для Бога. É um corpo que fala, que ouve, que anda, que come, que bebe. É um corpo dinâmico. Тело живое – это тело, которое ходит, движется, кушает, говорит. Это тело, в котором есть динамика. Então, fala de uma entrega absoluta, total nas mãos do Senhor. И предоставить тело – это говорит о полном отдаче, полном посвящении Господу Иисусу. É muito interessante que o corpo, para se manter vivo, ele precisa se alimentar. Очень интересно, что для того, чтобы тело продолжало оставаться живым, ему нужно питаться. E a nossa vida espiritual é assim. Nós precisamos nos alimentar, mas nos alimentar das coisas que vêm da eternidade, das coisas que glorificam a Deus. И наша духовная жизнь также. Мы нуждаемся в том, чтобы питаться, но питаться теми вещами, которые исходят из вечности от Бога. E o nosso culto a Deus é o alimento para o corpo, é aquilo que agrada e fortalece, agrada a Deus e fortalece o nosso corpo para essa caminhada. И наше служение Богу – это укрепление для тела, которое угодно Богу и которое укрепляет нас для этого пути. E é interessante essa expressão quando Paulo fala num sacrifício vivo, santo e agradável a Deus,
nós observamos a presença da Trindade nessas expressões. Интересно, когда Павел описывает и говорит жертву живую, святую, благоугодную Богу, мы видим, как Павел, он ссылается на Троицу в этих выражениях. Vamos ver. Primeiro, o sacrifício vivo aponta para o Espírito Santo. Давайте посмотрим. Жертва живая – это то, что указывает нам на Дух Святой. O culto que agrada a Deus é o culto vivo, porque é o Espírito Santo que dá vida a esse culto. Служение, которое угодно Богу, это служение живое. Служение живое – это то служение, которому Дух Святой дарует жизнь. Então, quando se fala em sacrifício, nós estamos falando num culto a Deus, numa oferta de louvor e gratidão ao Senhor. И когда мы говорим о жертве, о служении, мы говорим об этом приношении хвалы, прославления, благодарения Богу. O culto é vivo porque ele faz referência à morte, mas também à ressurreição do Senhor Jesus e dos benefícios que ele nos traz através da sua ressurreição. Служение живое, потому что оно имеет основанием, оно ссылается на смерть и воскресение Иисуса, и все те благословения, которые являются результатом Его смерти и воскресения. Então, a morte do Senhor Jesus foi substitutiva daqueles sacrifícios do Antigo Testamento. Hoje o nosso culto não é com um animal morto. Hoje o nosso culto é com o nosso corpo vivo diante de Deus. И жертва Иисуса, она была заместительная жертва всех других жертв животных в Ветхом Завете. Поэтому сейчас мы на наших служениях не приносим никаких жертв, никаких животных, а мы предоставляем наши тела в жертву живую для разумного нашего служения. Então, se o sacrifício vivo fala do Espírito Santo, o sacrifício santo aponta para o Senhor Jesus. И если жертва живая имеет указание на Дух Святой, сказано жертва святая, это то, что указывает нам на Господа Иисуса. Porque é santo porque é um culto separado exclusivamente para a glória do Senhor Jesus, para aquele que é digno de receber a adoração. Святой значит отделенный, тот, который достоин принять всю честь и все поклонение. E, finalmente, o sacrifício agradável aponta para o Pai, porque tudo que é feito em santidade agrada a Deus. И благоугодная жертва говорит о Боге Отце. Почему? Потому что все, что делается в святости, оно угодно Богу. A Bíblia diz, né? Sede santos, porque eu, o vosso Pai, sou santo. Библия говорит, будьте святы, ибо я свят. A Bíblia fala, nesse versículo ainda, meus irmãos, num culto racional. O que significa isso? Здесь также сказано для разумного служения. Что это значит? Isso não significa que deva ser um culto feito pela nossa razão, pela razão do homem. Это не значит, что богослужение должно проходить по нашему разуму, в соответствии с разумом человека. Quando nós entendemos que servimos a um Deus vivo, que fala, que ouve, que age em nosso favor, o nosso culto não parte da nossa razão. Когда мы понимаем, что мы служим Богу, который живой, который говорит, который слышит, который действует, то наше служение уже не будет по нашему разуму. Quando nós prestamos um culto dessa maneira, nós somos alcançados pela razão de Deus, que é a revelação do Espírito Santo, que nos faz penetrar nos mistérios de Deus. Когда мы представляем такое служение Богу, то мы как бы через разум Божий мы проникаем в откровение Бога, каким должно быть наше служение перед Ним.
Vamos então ao versículo 2 para nós finalizarmos a nossa mensagem. Pode Давайте ler мы, depois, por favor. давайте мы обратимся ко второму стиху, прежде чем мы завершим наше слово. И сказано так: «Не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная». Essa palavra não vos conformeis, né? No conformar, no original, significa não tomar a forma, o molde, não entrar no esquema do mundo. Слово «не сообразуйтесь» в оригинале «сообразуйтесь» или «сообразоваться» значит принимать форму. Другими словами, не принимайте форму этого мира, не становитесь такими, как мир. É muito interessante porque é um exemplo, né, de você espremer alguma coisa para entrar numa forma. Очень интересно, когда ты хочешь что-то, чтобы оно вошло в какую-то форму или сосуд, ты берешь, сжимаешь что-то, и оно сжимается. O exemplo, Volodi, você pode me ajudar, é como você tem uma roupa, engorda um pouquinho, de repente você tem que se espremer para entrar naquela roupa, entendeu? Вот как пример, когда есть одежда, а ты немножко поправился, и чтобы как бы застегнуться, ты берешь, сжимаешься, чтобы застегнуть или как бы замок затянуть. Então, Paulo diz assim, que nós não podemos nos conformar, nos tomar a forma do mundo, entrar no esquema do mundo. Павел говорит, что мы не можем сообразоваться, то есть как бы принимать форму, становиться такими, как мир. Porque o mundo tem a sua forma, de acordo com as suas conveniências, com os seus pecados. Потому что мир, он имеет свою форму в соответствии с своими удобствами и со своими грехами. E Paulo, no capítulo 1 de Romanos, faz uma lista das práticas mundanas, né, pecaminosas. И Павел в первой главе Римлянам, он делает список этих привычек и поступков мирских и греховных. E para nós experimentarmos a vontade de Deus, nós não podemos entrar nessa forma, nos apertar para entrar na forma do mundo. И для нас, для того, чтобы иметь эти переживания, мы не должны входить в эту форму, в образ и форму этого мира. E até mesmo nós temos que tomar muito cuidado nesse momento profético para discernir as coisas até que estão ao nosso redor, na própria vida espiritual da igreja e tudo mais. И даже мы должны быть внимательны к тому, что окружает нас в нашей духовной жизни, как церковь. O servo de Deus, nessa hora, precisa discernir aquilo que vem de Deus e aquilo que não vem de Deus. Слуга Божий, он должен различать, что исходит от Бога и что не исходит от Бога. E que muitas vezes se apresentam como experiências que vêm de Deus e, na verdade, são apenas razões humanas. Потому что иногда вещи, которые представляются как переживание с Богом, это вещи, которые пришли просто от человеческого разума. O apóstolo Pedro diz o seguinte: como filhos obedientes, não vos conformando com as concupiscências que antes havia em vossa ignorância. Апостол Петр говорит, как послушные дети, не сообразуйтесь с тем образом жизни, который вы имели раньше, до вашего уверования. Paulo fala agora, concluindo, né? Transformai-vos pela renovação da vossa mente. И дальше Павел говорит, но преобразуйтесь обновлением вашего ума.
essa palavra é muito interessante porque fala da transformação do casulo em borboleta, né? É a mesma palavra. И это слово очень интересное. Это тоже слово, что используется о перевоплощении, трансформации кокона в бабочку. É aquela palavra metamorfo, né? Это слово метаморфоза. Exatamente. O crente, o servo de Deus, é um agente transformador. Ele não é um boneco manipulado pelo mundo, pelas novidades da fé. Человек, христианин, он тот, который трансформирован. Он не как марионетка, которая ниточками манипулируется этим миром. Nada pode mudar os princípios da palavra de Deus no nosso coração. Ничего не может изменить принципы Слова Божьего в нашем сердце. Nós temos um padrão absoluto, imutável, que é o Senhor Jesus. Мы имеем пример абсолютный и неизменный, которым является Господь Иисус. E é em Jesus que nós somos transformados de glória em glória até chegarmos à eternidade. И в Иисусе мы преображаемся из славы в славу, пока не придем в вечность. A mente, quando ele fala em renovação da mente, é uma mente cheia da revelação do Espírito Santo. И когда он говорит о обновлении ума, он говорит об уме, исполненном откровениями Святого Духа. Nós sabemos que a salvação é dinâmica. A salvação não para numa experiência do passado. И мы знаем, что спасение, оно динамично. Оно не ограничивается, не останавливается на одном каком-то переживании в прошлом. A mente do homem, meus irmãos, é o maior presente que Deus nos deu. А разум человека, братья и сестры, это самый большой подарок, который Господь нам дал. Por isso que nós temos que encher a nossa mente das coisas que agradam ao Senhor. Поэтому нам нужно наполнять свой разум вещами, которые угодны Богу. Nós não podemos usar a nossa mente para guardar, armazenar coisas ruins, lixos, né? Мы не можем использовать наш разум, чтобы в нем накапливать, сохранять вещи плохие, всякий мусор. Não podemos guardar mágoas, falta de perdão, rancores e coisas que envelhecem a nossa mente. Мы не можем в нашем разуме хранить обиды, огорчения, оскорбления. Это те вещи, которые как бы мешают нашему разуму. Renovar a nossa mente, meus irmãos, é entregar totalmente essas coisas nas mãos do Senhor, sem reservas, e pedir uma ação do Espírito Santo para agir em nosso coração. Обновлять свой разум – это полностью отдавать все эти нами озвученные вещи Господу и позволять Богу действовать в нашей жизни. A gente só consegue isso, meus irmãos, com uma vida de comunhão e intimidade com Deus. Братья и сестры, это возможно только в жизни общения и близости с Господом. Renovar a nossa mente é ter a mente firme no Senhor, uma mente liberta e pronta para adorar a Deus. Иметь обновленный ум – это иметь ум, который утвержден в Боге, который свободен от всего неправильного и который открыт, чтобы славить и поклоняться Богу. Então, concluindo a nossa rápida mensagem, meus irmãos, eu queria dizer que o servo de Deus, nós somos agentes transformadores. И завершая это послание, братья и сестры, я хотел бы сказать, что мы, братья и сестры, мы являемся слугами Божьими и преобразователями, трансформаторами. Porque nós discernimos
aquilo que está ao nosso redor. Потому что мы различаем то, что вокруг нас, Nós experimentamos a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. и мы опознаем благую, угодную и совершенную волю Божью. Então, nós temos que lembrar, meus amados, que o culto que agrada a Deus é aquele culto que nós prestamos como um sacrifício vivo, um sacrifício que está pronto para ter toda a gratidão diante de Deus. Братья и сестры, нам нужно помнить, что мы представляем себя в жертву живую, когда мы предоставляем себя для служения живого, полностью преданного, посвященного и угодного Богу. Culto sem reservas, culto que nós nos apresentamos glorificando a Deus por suas grandes misericórdias. Когда у нас нет никаких вещей, нас отвлекающих или удерживающих, когда это служение, оно служение благодарности Господу за все то, что Господь совершает в нашей жизни. Então, eu quero fazer apelo, convite aos irmãos que estão participando desse culto para entregarem as suas vidas sem reservas na presença do Senhor. Я хочу призвать всех вас, братья и сестры, слушатели этого послания, представьте себя полностью, целиком Господу для служения Ему. Entregando toda a sua gratidão ao Senhor pela sua vida transformada. Отдавая всю благодарность Господу за вашу преобразованную жизнь. E você pode dizer, Senhor, eu rejeito os moldes, a forma do mundo, e eu quero andar em novidade de vida ao lado do Senhor. И ты можешь сказать: Господь, я отвергаю эти формы, образы жизни, хождения мира. Господь, я хочу ходить в новшестве жизни с Господом, в новой жизни. Eu quero viver uma mente renovada na dinâmica da salvação e experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Я хочу жить, имея этот ум преобразованный в воле Божьей и познавать благую, угодную и совершенную волю Божью для меня. E que o Senhor seja glorificado. Да прославлен будет наш Господь. Amém. Obrigado. Аминь.